начинается. Дамы и господа, здравствуйте. Я Геннадий Ларионов, Амурское областное отделение Русского географического общества. Вот мы, Амурское областное отделение Русского географического общества и Амурская областная научная библиотека имени Муравьева-Амурского. Мы уже не первый раз совместная у нас деятельность. Мы представляем очень интересных людей, они делают свои выступления. Вот сегодня у нас человек совершенно необычный, что ли. Немного таких людей в мире есть. Испанец Хорхе Санчес, прекрасный человек, который посетил самостоятельно, собственными усилиями весь мир, причем побывал во всех его уголках, не только столицы, но и крупные города в каких-то странах мира, в которых он был, посещал самые дальние углы, несколько стран мира, в том числе наша Россия. Он посетил все регионы, то есть административно-территориальное образование, так сказать, субъекты федерации у нас, они в России, еще несколько стран у него есть, Индия, да, Хорхе, вот еще несколько стран, где он тоже был во всех регионах, и вот мы решили, это его инициатива, ему очень интересно, ему очень нравится Благовещенск, он здесь уже практически живет несколько лет, по сути, да, когда не путешествует, и мы решили провести. Сегодня вот мы проводим лекцию, которая посвящена его путешествиям по России. То есть он расскажет, где он в России был, что видел, что ему было интересно. Взгляд, в общем-то, человека не совсем уже и со стороны, потому что человек, который посетил все субъекты Федерации в России, потратил на это очень много времени и сил, и страсти своей, безусловно, он уже в какой-то степени русский, он и по-русски говорит прекрасно. Но тем не менее, все же он иностранец, у него свой взгляд на нашу Россию, и он этим взглядом сегодня с нами поделится. По-русски действительно он говорит неплохо, давайте сделаем так, он все-таки расскажет, будут вопросы, задавайте. Если у нас получится сегодня общение, мы об этом тоже уже говорили, может быть мы проведем еще одну лекцию, которая будет посвящена уже его путешествиям по миру. Наверное, тоже очень интересный опыт. Он не был только, получается, в Арктике и в Антарктике. Единственное, да, у него мечта, он хочет туда попасть, туда и сюда, а так, в общем-то, во всех странах мира и, в общем-то, тоже в самых дальних уголках. Пожалуйста, Хорхе, мы не будем отнимать время. Да. Спасибо, что приехали. Вот, меня зовут Хорхе Санчес, я родился в городе Барселона, Испания. Я уже совершил 7 путешествий вокруг света, 7, как Синдбад мореход, да. Сначала Барселона, обычно через Россию, потом Япония, Тихий океан, Америка и так далее. Я был в Антарктиде, но только на полуостров. У меня осталось географически Южный полюс и Северный полюс. Но там, знаете, сколько стоит? Северный полюс через Мурманск 20 тысяч евро, а Южный полюс 50 тысяч. Я не могу позволить себе такая огромная сумма, поэтому я думаю, что я никогда не поеду. Но я доволен, потому что я видел все страны в мире, 193, это 2003 году я посетил последняя моя страна, это был Сомали. Это 193. Тогда я думал, я еще не хочу остановиться, потому что для меня путешествовать это учиться. 7 лет для меня мой университет. Это я учусь много и про философию, про религию, про культуру, про писателей, про все я читаю, потому что это самая лучшая школа в мире. Тогда я решил, что раз я уже знал все страны в мире, что сейчас я буду глубоко посетить тех, где у меня осталось несколько фрагментов или регионы посетить. Допустим, Россия, США. США я знал примерно 30-35. Тогда я поехал 5 и посетил остальных штат, даже до Аляска и Хавайи. Когда я был 50, тогда я приехал в Россию. И я начинал, я буду показать, потому что у меня есть несколько фотографий, покажу. Я начинал по географический порядок. Первый раз я был в России в 1980 году, во время Олимпийских игр. А я поехал поезд, остановился сначала в Новосибирск 3 дня, Иркутск 3 дня, посетил Северобайкал, потом Хабаровск. И в то время меня не дали пропуск для Владивосток, был закрытый город, как здесь. Но не знаю как, их сказали, что у меня уже был билет из находка до Йокохама, и меня дали пропуск, только без ночевать в Владивосток. И поехал. Тогда я решил, надо еще поехать в Россию, потому что Россия не только юг, а там есть север. Тогда, когда я закончил мое последнее путешествие в Сомали, 2003, мой следующий цель был посетить всех 85 часть России. Тогда были 83, потому что
Крим, Севастополь, сколько кровь, сколько людей потеряли. Это русский, я согласен. Это я читал от Лев Толстой, письмо, которое написал. Это ваша территория, это просто Хрущев дал как подарок Украине, но это русский. Поэтому, когда вы восстановили, люди решили голосовать по России, я был доволен, я согласен. Тогда, благодаря Крым и Севастополь, 85. Как я начинал? Меня люди помогли много. Я не миллионер, я не богатый. Я работаю как гид, фирма, скромная фирма. Летом работаю как гид несколько месяцев. Зимой у меня нет работы, тогда я сам отправляю на путешествия. Иногда я работаю на таких местах. Когда я был молодой, я работал в США. Я был официант в Нью-Йорке, потому что я говорю по-английски, повар в Австралии, вот я преподавал испанский, Япония, потому что это мой родной язык, но я не богатый, а сейчас, что я делаю, работаю в Испании и поеду за рубежом. И не так дорого. Дорого поехать, допустим, в Сейшельские острова, Маврикий, вот. Но Европа не дорогая. И я не люблю люкс, я никогда не иду на 5-звездную гостиницу, я предпочитаю хостел, познакомиться с народом. Я поезд, поеду на плацкартный вагон, общий стол, играем в шахмат, болтаем, расскажу про историю Испании, меня расскажут про Россию. Много я учил благодаря компаньон. Самое интересное в каждой стране люди. И ваши люди, русских, очень культурные. Поэтому я чувствую себя как дома. И вы темпераментальный, как латинский, испанский. Правда? Вы не серьезно видите Германия, Скандинавия. Нет, сразу начинается дружба, и вы расскажите про вашу жизнь, я тоже. Поэтому это моя страна, вторая страна. Тогда давайте расскажу, как началась. Сначала, как я вас сказал, я только знал юг России. Тогда мой цель была посетить вся Россия, 85 регионов. Это моя карта мира, у меня даже есть. Как вы увидите, это русская карта, политическая карта мира. Это все страны, где я бывал. Наша Антарктида, но только полуостров. Центр нет, и северный полюс тоже нет. Но как вы увидите, это оверланд, это можно... автобус, поезд, это пароход, а это самолет. Конечно, самолет есть между Европой и Америкой, Тихий океан, потому что там пароход нет, а то дорого. Знаете, сколько стоит один день пароход? Около 100 евро. Есть пароход, который из Америки до Европы, 2 недели, 1500. Самолет по 300. А сейчас есть Norwegian Airlines, несколько фирм по 200 едут в Нью-Йорк или Майами. Тогда, конечно, выгоднее и лучше, и дешевле самолет. Иначе я предпочитаю пароход. Тогда вот, я начинал еще, это вот опять моя карта мира. Здесь только без самолет, только мои путешествия. Это значит пароход, остров Святая Елена, где умер Наполеон. Это Тристан де Кунья, Питкер, где Баунти. Вот, это французская Антарктида и остальной пояс. Вот это моя книга, 26. En книге тоже мне помогают. У меня автор права 10%. Не очень, но помогает, продается в Испании. Пока только по-испански. 2 по-английски, будущий вдруг буду переводить по-русски, если найду хороший переводчик. И вот, у вас есть один паспорт, один материал, и другой скоро меня дадут, тогда 23. Все полно, там виза, печать, вот. Я коллекционирую, потому что это моя история. История моей жизни. Вот, это уже Чукотка. Я сначала только 2 раза брал самолет. Для Надир и для Петропавловск-Камчатский. Даже Магадан через Калима, я покажу потом. Только 2 раза, потому что я не люблю. Сначала очень дорого. Там Чукотка я платил $700 от Москвы. Прямо рейс. 12 часов, не помню. И там еще, там в аэропорт, еще пароход до города Надир, и потом Провиденная. Я там жил почти месяц. Мой цель попасть в Аляска. Но не был вот такая, не был никакой образ. Только можно было, я не нашел пароход, только самолет до Номи. Я не знаю почему, но сказали, что мало народа. Тогда это был их транспорт, Джарракинот. Я поехал, есть один остров. Я посетил, как это сегодня, как слон, морский, морс, да? Я их посетил много, птицы, экзотики, очень красивые. И транспорт такой,
Почему? Потому что там асфальт нет. Только вокруг город, и город умирает, потому что проведенная были, я не помню, меня сказали 10 тысяч, а сейчас 500 пустых зданий. После перестройки мир США, все солдаты вернулись домой, раньше были много солдат, и как Тикси там на Якутске, тоже как призрак, город, где никто не живет. Вот, тогда меня помогли, я первый раз попробовал олень, никогда в жизни, потому что в Испании у нас нет олень и кит. Они единственные люди, которые могут кушать кит, меня сказали. Для русских запрещено, вот я или нельзя, да, у них, да, и вот ничего, не было очень вкусно, но я попробовал с ними. Они были, все говорили по-русски, между собой говорили чукчи, но все равно со мной. И вот это уже Анадир, это герой, коммунист, вот. Симпатичный город. Вот тогда, здесь анекдот. Я поехал в Якутск, но следующее направление было Якутия, Якутск. Первый раз я был 2 раза. Первый раз минус 39 днем, ночью минус 50. О, и ветер ужасно. Я был на гостинице, только выходил для еда. Тогда я ждал мой пароход до Тикси. У меня был пропуск, потому что это военная база была, Тикси, там интересный город. Тогда, что делать, 10 дней, следующий пароход. И потом я поехал в Магадан. Тогда я купил на экскурсию, сказали, называется столбы, Ленинские столбы, сейчас ЮНЕСКО. Знаете, что в 9 странах в мире есть более ЮНЕСКО, достопримечательности в мире, 28. Первый Италия, потом Китай, потом Испания, потом Мексико, ну вы на 9 месте, у вас 28. И Ленинские столбы недалеко от Якутск находится, и я купил экскурсию, 2 дня, 1 ночь на пароход механик Кулибин или что-то. И я смотрю, все якуты, почему не один русский, русские более-менее половина населения, но всех совсем не скажу, а один русских, почему они не хотят такое красивое место? Я иду, они ночью пили, они пьют много на пароход, танцевали, я иногда чуть-чуть водка, но не очень. И мы приедем, а это была специальная церемония для них, поэтому не русские, и меня не предупредили. Они все были шаманисты. И мы пришли сюда, это ведь шаман, где-то супруга. И все налили водка на такой идол. И они начали сначала, я тоже, потому что то, как я оправдаю, что я видел. Потом на руках, и они говорили про Якут, я ничего не понял. Со мной они общались по-русски. Они потом нарушили, и почему вы приехали. Извините, я не знал ни один русский. Это была церемония. Но интересно, потому что я как писатель, как турист, это уникально. Даже если я вьетнам, я тоже бы поехал, потому что именно ты хочешь попасть, когда Рио-де-Жанейро, когда карнавал, Сан-Фермин, Испания, когда они пускают быков на улице. Это очень интересно для иностранцев. Тогда я даже благодарю, что меня пустили. И была церемония. Я даже дружил с такой шаман. Они еще верят на силу природы. Вот. Короче, была очень интересная экскурсия. Лучше, чем с русскими. Потому что русские, вот, они, наверное, выпили, но не танцевали. Тогда я поехал по Калима. Калима, знаете, говорят, что каждый метр, потому что они, люди умерли во время ГУЛАГ, искали золото, и что делать? Поэтому называется дорога кост, потому что, что делать? Это пермафрост, они не могут делать там дырка, да, для человека, который умер. Тогда много кост. И по дорогу меня остановились, это была Буханка, я был на Буханка, Оймякон, где сам регистрировали самая высокая температура на северном гемисфере, потому что на юг, конечно, Антарктида еще ниже. И вот, это была моя Буханка иногда, потому что там мост нет. Сейчас они строили на Кетчикан, это тоже пристань город. И приехал, вот, это мне понравилось. Это такая симвология. Это леса, люди, сколько там люди умерли. И там есть там храм. Там не только храм для православных, есть мечеть, потому что много были сентераши, татари. Есть тоже синагога для евреев. То же самое, недавно, август, в прошлом году, я попал на Голгота, Норильск.
То же самое. Я поехал в пароход из Красноярска, ну это потом расскажу. До Дудика, потом Норильск, и там есть Голгота. То же самое симвология. И храм, и католик крест, потому что много полаки. Ну вот, это очень мне понравилось. Я там был несколько часов, и даже делал как медитация. Были там все знаки, все религии. Это вы не найдете в Европе. Таких, у вас очень уважение тех ваших героев, которые умерли. Это очень хорошо. Это много говорит про качество страны. Вы не забываете ваших предков, люди, которые сожили ваша страна. Вот, тогда что дальше? Второй раз поехал на самолет, туда и обратно, Петропавловск-Камчатский. Я хотел, это Коряков, 4400 метров. Это не надо была одна экскурсия, очень дорого, $1000, 1 час на вертолет. Долина Гейзеров, никак. Тогда я там был несколько дней, почти неделя, я много посетил, Петропавловск-Камчатский рядом, но я не купил такая экскурсия. Видите, был бы я богатый, наверное, я поеду. Когда я был в Норильск, то же самое. Меня предлагали экскурсию на Путурана, плато. Это уникальный заповедник, очень красивый, но было очень дорого. Когда вертолет стоит очень дорого. Тогда просто посетил город и поехал дальше. Тогда это мой пароход. Я попал на Южный Сахалинск. У меня иногда приключения на гостинице. И там была одна гостиница, меня не воспринимали, потому что я иностранец. Ну что, сейчас уже, это нет, Советский Союз уже кончил, но у нас такой закон. Пойду на другой, то же самое, ну, я хочу ночевать где-нибудь. И сказали, нет, потому что есть дом офицеров, и если офицеров, вы иностранец. Тогда на третий меня сказали, хорошо, вам не зовут Хорхе Санчес, Иван Иванович Иванов. И я платил как русский. Нормально цена 500 рублей, а то они хотели 40 или 50 долларов. Почему? Только потому что я иностранцы. Тогда женщина на ресепции, я там ночевал как Иван Иванович Иванов. Все, и платил 500 рублей. Все, завтрак включено. Иногда это бывает. Нет везде, но, допустим, Эрмитаж, музей, да, Санкт-Петербург, и потом Большой театр тоже. Там есть проверяют. Даже если русские, которые живут за рубежом, тоже будут попросить прописка, то вы платите как иностранец. Ну вот, сейчас уже, там, благодаря такая женщина, я платил как русский. Это на другой путешествие, это столица. Я посетил 3 острова. Уруп, и Туруп, и Кунашир. Первой ночью я попал на фабрику красной икры. Сколько меня угощали, я только кушал. И вот, и потом здесь, Норильск, да, это и Туруп, остров. Тогда я начинал, я ездил, потому что моя система путешествия, плацкарный вагон. Не потому что дешевле. Купе, что вы делаете, люди, может быть, серьезно, не говорят, а я хочу общаться с людьми, знать больше про вашу культуру, про ваши проблемы. И сколько меня рассказали. Были люди, которые они сравнивали, как вы живете сегодня и как вы жили во время Советского Союза. Допустим, если зарплата была 150 рублей, то время, сколько килограмм мяса, сколько килограмм хлеб. А сегодня у вас сколько, какая зарплата? 50 тысяч, сколько можно. Тогда они сравнивали, это для меня очень интересно, я писал, сколько раньше была цена хлеб, молоко и так далее. Поэтому вот много ностальгики говорят, что раньше был лучше, другие говорят, что сейчас лучше. Как у нас в Испании. У нас в Испании был такой диктатор Франко, и много еще вспоминают, говорят, у нас был порядок, не разбойники. Это правда, но у нас не была такая свобода, как сейчас. Это другое время. Тогда это люди, которые любят путешествовать на поезд, Транссибирский магистраль, номер 1 в мире, 9000, по-моему, 9978, не помню, почти 10 тысяч. Второй в мире поезд, потому что я очень люблю поездом ехать. Канада, от Ванкувера до Халифакс, тоже я был. Третий в Индии, из севера на юг. Четвертый, по-моему, из Урумчи до Шанхай. И еще 5 я тоже путешествовал из Перth до Сидней. Называется
Indian Pacific, индийский, да, Тихий. Тоже я посетил. Если будет другая лекция про мои путешествия вокруг света, расскажу про такое путешествие тоже. Вот тогда здесь начинал, я остановился у Шуриш. Здесь одна деревня посвящена Дерсу Сала. Там есть памятник. Я снял, да. Это музей, сколько раз я посетил Хабаровск. Это вот километр, нет, 9288 километр. Верите меня, я брал Транссибирский магистраль не меньше, чем 40 раз. Почему? Потому что несколько лет спустя я работал как гид для одной испанской фирмы, и они меня отправляли как гид с испанскими туристами. И у нас был такой тур Новосибирск, Иркутск, Хабаровск, и обратно самолет. Поэтому это Хабаровск, конечно. Но видите, вы живете на, можно сказать, размер Благовещенск как человек. Везде можно идти или пешком, автобус, даже такси, 2-3 человека, даже дешевле, чем автобус. А в больших городах я не люблю. У меня есть друзья Москва, каждый день 2-3 часа ехать на электричке и метро до работы. Здесь люди пешком, это по-человеческий размер. Вот, симпатичный город, небольшой, не маленький, у вас все преимущества есть. Хабаровск точно, но там около 500 тысяч человек, там много китайцев. Там много, больше, чем у вас. Вот это музей. И там, знаете, что Арсеньев из Дерсу Сала, да, он основал, там он был директор, потом у него было плохо во время коммунизма, во время Советского Союза, вот, сейчас его имя более престижное, чем раньше. Вот, следующий. Я систематически посетил каждую область до последней области. Последняя область был Дагестан. Махачкала и Дербент. И там я закончил 85. Потому что Крым я уже был раньше, тогда не надо было еще туда поехать. А там, я думаю, что все евреи. Там написано, да, шалом по-еврейски. Вот это, знаете, да, так, немора. И нет, там 10%, они очень хитрые, все они эмигрировали сначала Израиль, потом виза в Америку, и там осталось не меньше, чем даже меньше, чем 10%. Но город симпатичный. Вот, тогда здесь. Я люблю Благовещенск. Сначала, потому что здесь есть моя любовь, моя жена и ребенок, но симпатичный город, и у вас есть история, там все герои, это была старая граница. Там вы страна, которая вспоминает его герой, это качественная страна. И вы везде. Я удивился, первый раз я видел свадьбу, и жених и невеста поставили цветов. Это мы не сделаем. Ни в Германии, ни в Испании, ни в США. Я только видел здесь Россию, я не помню, если Китай тоже. Но это от души, что вы благодарны люди за ваши герои, которые вам защитили от немцев или других врагов. Это очень говорит про страну. И позитивный. И вот, а здесь мы крестили наш ребенок Лазар Хорхевич. Я католик, и я еще католик. Мой ребенок православный. Но я хотел, что я верующий. Я хотел, чтобы мой ребенок имел защиту Бог. Тогда первый вопрос, моя супруга, которая родится, надо обязательно крестить ребенок. Она согласилась, и именно здесь. Я очень горжусь, что он уже, у него есть крыша. Каждый раз я иду в церковь, собор, я всегда куплю свечки для его здоровья. Тогда вот, чита я спал на вокзале. Иногда бывает, что вы приедете поздно, плацкартный вагон, помните. Иногда я путешествую ночью. Почему? Потому что, я уже знаю дорогу, потому что вы не тратите деньги за гостиницу. Но здесь я попал очень поздно. Тогда на вокзал меня иногда есть общежитие, иногда нет. Но там был один вагон, и они строили как гостиница. По 300 рублей я там спал, там плацкартный 4, но там был купе. Тогда и там 50 метров, и вы найдете это кафедральный собор. Город очень интересный, потому что там живут люди из Бурятии, и Монголии, тогда тоже есть храм буддист, храм. Недалеко, несколько метров, там были декабристов, там есть дом декабристов, их историю я очень люблю, я уже много читал про декабристов. И вот это мой поезд. К сожалению, самое интересное посадки между Улан-Удэ и Иркутск. Почему? Потому что в течение около 2 часа или полтора
вы увидите озеро Байкал. Но, к сожалению, был дождь такой день. Я уже видел много раз, но без фотоаппарата, а я хотел фотографировать, не получилось. Видите дождь? Тогда вот, это уже Улан-Удэ. Там есть Датсан и Волгинск, недалеко, 30 километров. И там находится один бурят-монах, как Ленин, его тело, вроде он был жив. Да, даже монахи дадут водка и говорят с ним, просят совет, вроде он был жив. Они думают, что его душа еще там не улетела на другой уровень. Тогда там интересно, вот. Это será Байкал, но Северо-Байкал, я брал БАМ, Байкал-Амур магистраль. И там есть остановка Польске-Братске, где там находится гидроэлектрика, плотина очень знаменитая, большая. Я остановился 3 дня Северо-Байкал. Почему? Потому что поезд кончился. И надо было ждать до Нерюнгри, другой поезд 3 дня спустя. И от Нерюнгри Томтор до Якутск. Но нет на поезд на Томтор, на маленький, как игрушки. И потом или такси пополам, там 3-4 человека, они собрали люди, и мы поехали дальше. Тогда вот, видите, везде у вас есть крест, значит, кончился Советский Союз, опять люди веруют в Бога и без наказания, как было раньше. Это я как верующий, я точно это люблю. Вот это моя остановка, Иркутск. Все, и поехал в Красноярск. Красноярск я уже был 3 раза. Но я посетил, там тоже есть столбы, там медведь, другой раз пересадка полчаса, а здесь я был 10 дней. И знаете, кто это? Вы знаете Юнос Явос, Кончита из Сан-Франциско. Она была испанская. Калифорния была испанской территорией. Мы потеряли, когда Наполеон захватил Испанию, тогда все наши колонии за рубежом мы потеряли, кроме Филиппин, Доминиканская республика, Пуэрто-Рико и Гуам, остров Гуам на Тихий океан. Тогда, когда это был испанский, Рязанов, он был и дипломат, он был первый посол Россия-Япония, бизнес, торговля, и он очень любил наша маленькая 15 лет, Кончита, это имя женщина, испанская. И тогда он поехал в Санкт-Петербург, чтобы попросить римский пап, испанский король и русский царь разрешение, чтобы жениться с одна католика. Потому что он был православный, и она была католика. Тогда они попросили, они это могут делать, если есть настоящая любовь, почему нет. Но он умер на дороге. Он попал, когда не был мост на реке Енисей. Видите, я интересуюсь этой историей. Я вижу один памятник, кто это, и пишу для будущей книги, потому что это душа каждой страны, и люди, и их история. И тогда он там умер, и похоронили. Кончита никогда не знала, она ждала. Знаете, сколько лет? 35. Были много кандидатов, хотели жениться. Вы видели Юнос Явос? Будете здесь? Юнос Явос, да, это были 2 корабля. И она ждала, и стала монах на один монастырь. Ни мужчина не трогал. Она была как Дева Мария всегда. Вот. Это красивая история между русских. Я когда работаю с русскими, потому что у нас в Барселоне есть одна статуя, посвящена Кончита. Кто это? Когда расскажу историю, все знают. Поэтому я это скажу американец. И знаете, анекдот, США, первый раз поехал в США. Я приехал из Маркиз, из острова, вот Полинезия, я там был месяц, там посетил Таити, Бора-Бора и так далее. И приеду в Лос-Анджелес, и Лос-Анджелес, Сан-Франциско. Я там работал как повар, у меня было мало денег. Тогда были испанские рестораны, я сказал, я умею, как готовить паэлья, сангрия. Меня брали. И люди меня спросили, вы откуда, клиенты? И я сказал, Испания. Испания. Рядом Гватемала, Эль-Сальвадор, Панама. Нет, Европа. Ну как, в Европе говорят испанский? Ну, конечно, там есть страна, называется Испания. Видите, я не скажу, что они хорошие люди, очень щедрые американцы. Потом я их любил очень. Но нет такая культура, как у вас. Мало американцев, которые говорят, кроме английский, другой язык. Вы идите в Германию, все английский, французский, Швейцария 4, и русский тоже. Но в Америке только говорят английский. Поэтому они думают, что Испания – это страна Центральной Америки. И когда скажу Европа, много, нет всех, но меня случилось такой вариант. Ну вот, отсюда я поехал, я купил Александр Матросов, пароход.
3 дня туда, 4 обратно. Но сначала остановился один из самых красивых городов Сибири. Я люблю Тобольск. Омск тоже ничего, но больше всего тоже Томск, Енисейск и Благовещенск. 4 мои сердца. И это очень интересный город. Это построили раньше, чем, по-моему, 1618 стало Красноярск. Томск раньше, 1604 год. А это чуть-чуть раньше, чем Красноярск. Там сколько история. И там тоже декабристы. И там даже староверы. Я потом расскажу про их, потому что есть места, где они живут, большинство населения староверы. Я тоже интересуюсь о них. Они отказали реформацию, которую сделал Никон, 1654 год, по-моему. Вот тогда, вот это было Ворогово, первая остановка, потом Вор, вот, была остановка, и кто продавал еда? Сначала, вот, подождите, они, все женщины, я их сравниваю, знаете, амиш, менонит, это немцы, тоже русские, которые живут на специальных местах США, они не пользуют двигатель, только на лошадь идут, они живут как примитивные, как у нас оставались. Мормон такие, но мормон они более современные. То же самое, люди, у мужчины есть борода, у женщины есть платок, но они мирные, и они продают медовуха, вот таких продукты, сыр, сухая рыба, я их купил, еда. И вот, это очень интересное место, для меня был сюрприз. Это Туруханск, Свердлов. Говорят, что он дал приказ убить царь Николай II себя. Не верно, может быть, не точно 100%, но так говорят Свердлов. И то кровать сил спал Сталин. Они были хорошие друзья. Они жили вместе раньше, но на каторга, нет как ГУЛАГ, который потом строил и Ленин, и сначала Сталин. Они не были хорошие друзья. У него была собака, и он, как первое имя Свердлов, Яков. Тогда была Яков собака. И он не хотел никогда мыть посуду. Это была Свердлов, и его супруга, она была тоже революционер. И когда была его очередь, он дал тарелки на собака, и он поставил как чистый. Да. Сталин был такой, не была хорошая дружба. Потому что Свердлов, был чуть-чуть хам, Сталин. Свердлов был у него хорошее образование, он был еврей, очень хорошее образование, вот такая. Но у Сталина он был более простой, он даже обокрал в Тбилиси один банк в 1907 году, у него всегда была пистолет, левая рука не была правильно, у него было много дырки. Он был маленький, 1,60 м, у него была другая присутствие. Вот. Тогда не было хорошего отношения. Он умер потом скоро или убили. Ну вот, это уже Дудинка. Был сюрприз Дудинка. Знаете, Нансен, он получил Нобель приз как мир. Он был из Норвегии, когда Норвегия принадлежала Швеции. Потом, сейчас Норвегия другая страна, 1922 году. И он совершил на пароход Фрам, и он писал книгу, я читал 2 раза. У меня было время, тогда я читал такая книга. И он очень хорошо говорит про Дудинка. Нет по Норильск, потому что Норильск строили потом. И он тоже не встретил, 2 или 3 месяца не встретил Туруханск Сталин. Поэтому он не пишет это жалко. Потому что он мог писать про Сталин, Свердлов, но отправляли ему, он жил, Туруханск, они жили почти 3 года. Почти 3 года. И потом Курейка, потому что царь слушал, что они хотят освободиться Сталин и Свердлов, и Туруханск, большой город, 5000 человек, и они отправляли дальше, на глубоко, где только 100 человек жили. И там он познакомился с одной девушкой, 13 лет, и были 2 дети. Первый умер, и второй Александр жив, и сегодня на Кемерово живет еще один внук. А эту историю делали анализ недавно в Лондоне, и действительно, дочь Сталин, так, вот, тогда есть еще один внук, живой внук из Сталина. Тогда вот, это симпатичный, это храм, музей очень интересно, про историю Эвенки особенно. Вот. Чуть-чуть похоже на Санкт-Петербург. У меня нет самой хорошей фотографии. Это было 24 часа свет.
Это было август в прошлом году, тогда «Белые ночи» называется. Почему? Потому что архитекты были из Санкт-Петербурга. Тогда как маленькая репродукция. Мне понравилось. Хотя говорят, что там люди живут 10 лет меньше. Больше денег заработают, идут раньше на пенсию. Но дети много умирают от дыхания, когда там проблемы, там, к сожалению, но за деньги много там живут. А это Голгота. После Сталин умер в 1953 году, да? Тогда потом закрыли ГУЛАГ, Норилах назывался. И те, которые умерли, много поляки, особенно Латвия, Литва и Эстония. И там похоронились. Это был кладбище, и потом строили мемориал. Это уже Новосибирск. Я люблю Новосибирск. Самая большая купола театр. Там, и один из моих любимых, я тоже люблю Марш Шагал и Врунгер, но Николай Рерих. Он родился в Санкт-Петербурге, но он был очень мистический человек. Я посетил его могилу. Он умер в Кулу и Маршал Прадеш в Индии. А я специально поехал посетить его могилу. Он умер в Ашигале, он был индус или такая религия. Его супруга, она переводила много книг от Блаватская, мистическая женщина. Очень интересный человек. А эта картина называется «Сантана». Он подарил Новосибирск 30 картин, потому что, согласно Николай Рерих, рядом на Алтай есть один город, Шамбала, как Шангрила. И он это верил. И поэтому подарил 30 картин про Гималая. Вот это уже Томск. 1604 год. Там много таких домов, деревянных домов. Очень интересно исторически. Я так 2 раза был. Недалеко, там 5 часов на такси. Я иногда, когда нет поезда или поезд только раз в день, я иду на вокзале, всегда там есть такси, они ищут люди. И когда такси полно, они поедут. И не очень дорого. Я тоже там путешествую. Это уже Авакан. Из Авакан поехал Кисиль. Вот. Это считается центр Азии. Центр России, рядом Туруханск, где, знаете, Тунгуска, знаете, 1908 году, там рядом находится географический центр России. Я хотел посетить, но у меня не было время. Остановка пароход, Александр Матрос был полчаса, максимум иногда один час. Я успел посетить музей, посвященный Эспандарьян и Свердловск, и дома, где жил Сталин, но больше нет. И монастырь очень интересный, где первый святой там похоронили на Туруханск. Ну, это центр города. Там это не похоже на Россию. 80% тувинские, они как монгол. 1924 год, у меня есть друг, он филателист, у него есть марка 1924 год, Республика Тува. Но не принадлежит Советский Союз. Значит, 80% там есть буддисты, они все буддисты, но в буддизме существует 4 секты, Нидмапа, он Гелупа, Шольти, Шляпа. Там все, Нидмапа я не нашел, или Кагюпа тоже, только я нашел Гелупа. Вот, тогда я поехал в Монголию, и через Монголию, вот я был везде, и Гоби пустыня, и там поехал край, Алтай, я был, знаете, красивые озера. Телецкое посетил. И потом я, вот сейчас вы меня увидите, но это было 30 лет тому назад. Это я. Рафтинг, Пакату. Сейчас невозможно, они строили плотина. Обе, по-моему, первый Нило, Амазонас, потом Янсе, потом Миссури, Миссисипи, 5 Енисей, 6 я не помню, по-моему, 7 обе. Но начинается, это Катун, потом Катун, Бишк, Барнаул, объединится из Оби до Салехард и Арктический океан. Тогда, это неделя, мы были маленькая группа, я купил тур, и мы поехали дальше. Вот, капитан был Рожки из Омска. Вот, это моя самая любимая. Я тоже люблю спасти на Кров, Санкт-Петербург и Василий, вот на Кремль, на площадь. Но это очень красиво, поэтому я решил, вот это будет моя область, моя книга. Омск, конечно, тоже очень интересно. Я искал информацию там про Достоевский. Он там жил, по-моему, 5 лет. И он писал,
я шил 5 лет как на могилах. Он не любит, ну что делать, он был чуть-чуть революционер, и вот, и там шил 5 лет. Курган только был 3 часа, потому что мне так интересно посетить центр. И знаете, как посетить Курган? Сначала надо пересекать Петропавлов на Казахстан, и потом Курган. Вот. Это очень интересно. Это 2 года тому назад. Я уже был в Екатеринбург, но я считал, что чтобы узнать больше истории, это Россия, надо хорошо знать судьбу. Сначала я был в Тобольск, где был Николай II, его семья, дом посетил, офис, фотографии. И потом Янина Яма, рядом, 20 километров примерно от Крыма. Я брал такси, автобус нет. Армянин, он никогда не был, мы вместе гуляли везде. Они считают святых, вся семья. Но очень интересное место для паломники. Но это один из самых красивых городов Сибири. Первый Тобольск, Тюмень, по-моему, 1586 году, 1 год спустя. Тобольск, так интересно очень. Это уже нет. Я посетил такая область. Это Сургут. Сургут тоже 1600, там было памятник косаков. Но там нефта. Тогда посвящено памятник нефта. Вот. И всегда пешком. А здесь почему я поехал сюда? Я читал Чайковский, рядом поеду. Это недалеко от Перм, но это уже принадлежит рядом Исепск, Удмуртия. Думаю, здесь родился? Нет, они дали такое название, и город нет старый. Секс, тех, которые были на ГУЛАГ, когда умер Сталин, освободили, у них не была прописка возвращаться домой. Тогда они были вынуждены жить, где была ГУЛАГ, и они строили город, называется Чайковский. И дали такое имя, потому что рядом находится город, где родился Чайковский. Это уже когда я был в Салехард. Из Воркута я поехал в Салехард, это называется Буран. Это был ноября, 7 ноября есть чемпионат на Алей, Воркута. Тогда я поехал, и это единственное, другой нет, или даже самолет, все закрыто. Вот, здесь эта фабрика СКАТ, был запрещено такой город. И здесь родился Чайковский. Там есть очень красивые домов, и они строили из каждой его пьесы, музыка, как кукла. Очень интересно, 2-этажный дом, где он жил. Чайковский великий, мы очень любим в Испании. И вот тогда я посетил, есть 7 мусульманских, татарских, большая Татария, кроме татарской, Казань. Это Чувашия, потом Мариэль, тогда все посетили, 1 день только. И знаете, что я делал? Ночью поехал поезд. И рано утром приехал душ, или иногда душ на поезд. И потом завтракал на столовая, я не люблю люкс, столовая прекрасная еда и недорогая. Посетил, и когда началась поздно, поехал в следующее направление, и приехал в следующий день. Тогда я выиграл и время, и деньги. Это хитрости для тех, которые не богатые и хотят много посетить. Я их советую, иногда по Европе можно, поезд или автобус, путешествовать ночью, там есть хороший диван, можно спать, как на самолет, и видите деньги, и транспорт стоит дешевле, чем ночью гостиница. Я так и делал. Это была супруга губернатор. Вот. Там есть Кремль, Мариэль. И вот. Потом я поехал в Киров. Это очень любят Киров. Это была Вятка, город. И там, знаете, такой игрушки, куклы из гипса такой, да? Дымка, я не знаю, как называется, да? Да, такой тип фарфор, да. Там почему я остановился целый день до ночи, потом поехал дальше. Потому что там есть монастырь от 1580. Есть люди, когда они путешествуют, интересуются заповедник. Других хотят водопад. Я знаю людей, которые только водопад. Других, я не знаю почему, одна женщина из Канады, кладбище. Что ваш интерес? Я всегда иду к кладбищу. Меня даже испугается, я кладбище предпочитаю. Но она так хотела. Других пляж. Они только едут, где пляж. Их эстраж. Других хотят купить старые вещи из Маск в Африке. А мой эстраж, когда путешествую, религия, монастырь. Я люблю. В Индии это рай для меня, потому что везде есть или буддист, или сих, или индус, сколько сектор, их Шива. Вот. Когда я посетил монастырь, нет фотографий здесь, недалеко пешком, около полчаса,
в середине центральной площадь Киров. Вот сейчас поехал Казань, в прошлом году я уже был, но почему поехал Казань опять? Потому что только что организация ЮНЕСКО, помните, у вас 28 достопримечательностей, только что ЮНЕСКО дал два, город Казань уже ЮНЕСКО, но еще дали два, я не был на два достопримечательности. Тогда посетил первый, это Болгария, где Bulgaria страна, это были болгары, и это была первая премия Катари, которые воспринимали ислам. Тогда я снимал фотографии, где знак ЮНЕСКО. Вот. Тогда здесь такая история. Сначала поехал в Оренбург, там наоборот, там статуя, потому что Пушкин там написал «Дочка капитана», там Оренбург, там на границе с Казахстаном. Здесь я приеду и спрошу, то это? Юлак, не помню сейчас. Да, такой. И я спрошу один человек из Уфа, но видно, что он татар. О, наш герой, он писатель, поэм, он наш номер один герой. И я забыл имя, и тогда спрошу еще раз, и был русский. Он бандит, он помогал Пугачев, он плохой, почему существует. Тогда зависит, если вы спросите русский или татар, он либо бандит, Джингис-хан, много читают, Джингис-хан такой бандит, сколько умер, но Монголия герой. Есть одна статуя недалеко Улан-Батор, вот, почти 50 метров, и можно гулять внутри. Тогда видите, для несколько есть герои, для несколько бандит. Ну, симпатичный город, очень современный город. Я не люблю, когда такой большой, поэтому благовещен размер человека, где можно гулять, не надо метро, ничего. Вот это Оренбург, я была наоборот. Оренбург, там есть мост, который делится от Европы и Азии. Там здесь 1 час, можно половина, написано Урал, река, Европа и другой Азия. Тогда можно пересекать от Европы до Азии. Ну, одно и то же город. А здесь Китай и Россия. Это Пушкин, есть один музей, потому что там был его друг, где он жил, и он писал такая хорошая книга. В Испании мы хорошо знаем про Пушкин, Толстой и Достоевский. И все, вы спросите про других, и, к сожалению, не очень. Солженицын, да, потому что он недавно. И про Булгаков, и «Мастер и Маргарита». Но вы спросите про других, и вот знаете, кто Челябинск, Аркаим, это уникальное место, даже много русских не знают. Это была цивилизация, которая торговала из Багдад, Кабул, Средняя Азия. И недалеко, находится на границе с Казахстаном. Я на остров Пасха, Чили, познакомился один русский. И он не говорил испанский, только чуть-чуть английский. Тогда в неделю мы были вместе, я его помогал как гид, можно бесплатно, конечно, мой друг, как переводчик, потому что мы все посетили